Не каждый знает, что коренные жители Америки обладают особым взглядом на мир и на место каждого человека в нем. Это спокойная мудрость индейцев, понимающие, что главными ценностями на Земле всегда остаются природа и жизнь. Мы собрали для своих бледнолицых братьев и сестер мудрые индейские высказывания, в которых отражена вся философия далеких племен коренных жителей Америки. Оставайтесь с нами и погрузитесь в суровый мир мудрого коренного населения Америки. Итак, индейская мудрость, которая заставит вас задуматься о главном. Давайте зароем топоры войны и раскурим трубку мира.
Спасибо.